мощности В-класса. На этот раз сиденье. Стали замечать, что на многих машинах вот такие звуки. Думали, что это дело в креплениях, в рельсах, потому что очень много подвижных частей. К подлокотникам болтающимся вернемся чуть позже. А сейчас расскажу возможную причину вот этого скрипа. Подушка сиденья. Вот здесь такие две петли, а вот здесь два тоже металлических крючка. И получается соединение металл-металл. Вот так они вставляются. Не совсем удобно. Вот так задвигаются. И получается минимальный ход. И вот такой звук. Чтобы достать подушку, вы снимаете центральную часть. Она просто вот так выдергивает с усилием. Вот здесь такие защелки. Отстегиваете крепление обивки. Но это первый этап. Второй этап: вам нужно подушку. Вот эта скоба заходит вот сюда. Не за вот эти маленькие крючки, а вот сюда, в этот V-образный пазик. То есть вам нужно нажать подушку сильно вниз и вытянуть ее вот так вперед. Ну, в принципе, ничего сверхъестественного. Потом сдвигаете и вынимаете. Коли добрались сюда, рекомендую проверить вот эту ось, потому что у нас вот этот винт оказался тоже раскрученным. Ну, рекомендую и его затянуть, а также потом доберемся до подлокотников. Решение этого вопроса: на одной машине мы попробовали вот сюда кусочки термоусадки надеть. Ну, собственно, проблема вот именно в этом крючке, то есть вот здесь трется. Надели сюда и вот сюда кусочки термоусадки, а вот эти петли, на эти петли намотал такую тканевую изоленту. Здесь попробую без термоусадки. Ну и понаблюдаем, посмотрим, что это даст. Нижние части. Так, вот с этой. Аккуратнее пальцы, потому что ногти зажимаются между вот этой скобой и трубой. Может быть больно. Внешние части петель обернуты вот такой тряпочной изолентой. Если вот эти ответные части изофикса у вас крепления сломаны, то рекомендую их приклеить. На данном сиденье они целые. И теперь обратный процесс. Да, еще, если вы заметили, что вот здесь есть потертости, рекомендую также приклеить пару слоев изоленты и сюда, коль уж все разобрано. На сиденье с внутренним замком ремня безопасности, ну, собственно, внутренним он может стать как это сиденье, так и вот этот при развороте лицом к заднему ряду. Рекомендую также нанести что-то мягкое, либо антискрип, либо также изоленту, потому что
Он может о сиденье тереться, и стол, когда он находится вот здесь, также может стучать, греметь. Ну, смотрите по месту. Закрепляем обшивки одну с другой. Все. Готово. Ну, как вы видите, раздражающий скрип пропал. Осталось лишь добротное громыхание. Подлокотники. Совсем устранить болтание не получится, потому что там конструкция этого не позволяет. Вот здесь мы уже колхозили, что что-то отвалилось, но это, ладно, крышечка. Здесь болт, вот его попробуем подтянуть. Ну, повторюсь, полностью люфт это не убирает, но, по крайней мере, греметь должно меньше. В предыдущем ролике мы останавливались на вопросе устранения скрипа дверей, рекомендовали изоленту. Ну, как показал опыт, изолента это ненадолго, поэтому рекомендация все же попробовать отрегулировать замок. Ну, не столько замок, сколько вот эти штыри, либо ответную часть, либо их комбинацию. Ну, если это не поможет, попробуйте с изолентой, но, повторюсь, это ненадолго.